Так, ну что стучит? Это у нас стучит, оказывается, радиатор отопителя. Ford Focus 2, рестайлинг. Вот он. Вот они потолки. Так, кондюк. А дальше отопитель радиатора. Его слушаем. Вот эта штука. Фланец снимается. Вот он. Ну, под кондиционер тут нормально сделано. Вот. Под отопитель. Вот он съедает, видно. И что-то надо подкладывать. Можно с улицы из-под капота проверить сейчас. Вот, сейчас вот он. Ну, ходуном ходит. И когда фланец стоял, то же самое. Менял колечки, вот они. Такие колечки.